митинг, посвященный 73-й годовщине победы советского народа в Великой Отечественной войне, объявляется открытым. Ветераны войны и труда, уважаемые участники митинга, от всей души поздравляю вас с Днем национальной гордости и народной памяти, Днем Победы. Для всех нас это особенный праздник. Он соединяет в себе слезы скорби и радости, боль утрат и великую победу народа. За коротким, но емким словом «победа» стоит мужество и героизм миллионов солдат, напряженный и тяжелый труд в тылу советских людей. Особые слова признательности я обращаю присутствующим здесь ветеранам войны и труда, представителям того славного поколения, которое на своих плечах вынесло все тяготы войны. Многие из них прошли через горечь потерь товарищей, кровь сражений, прошли не одну сотню фронтовых дорог. Другие выдержали свое суровое испытание военным лихолетием, работая на полях и фермах, в госпиталях, на оборонительных сооружениях. Почти 6 долгих лет Второй мировой, 4 года Великой Отечественной войны. Человечество обессилило от тяжести на фронте, от оккупации, от непомерного труда в тылу. Нашей стране, нашему народу, всему человечеству нужна была победа. Одна на всех. И наш солдат за ценой не постоял. Миллионы личных трагедий, миллионы человеческих жизней. Вот цена этой долгожданной победы. Пусть громче салюта на весь мир летят слова вечной благодарности миллионам людей, тем, кто сохранил это чистое, глубокое небо, зеленые поля и сверкающие реки для нас. Поздравляю всех, кто вложил даже самую маленькую частичку в дело победы. Ведь именно из этих частичек сложилось мощное и великое благосостояние нашего. Я знаю о войне лишь понаслышке, но вновь и вновь мои приходят сны. Безусый паренек, совсем мальчишка, который не вернулся с той войны, сожмется больно сердце от печали. Хоть с той поры прошло полсотни лет, но снится мне тревожными ночами мой молодой, мой вечно юный дед. Над миром вновь ликует светлый май, который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. О войне лишь понаслышке, но матерям все
не до сна. Ведь подрастают юные мальчишки, а где-то до сих пор идет война. И сколько их еще, наверное, будет солдат, не возвратившихся с войны. Пою для вас, к вам обращаюсь, люди. Мы научиться мир беречь должны. Над миром вновь бушует вечный май, в который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Ты помни, никогда не забывай. Помни, путь к победе был непрост, кровавою была ее цена. Ты помни Бухенвальд и Холокост, и смерть, и страх, что сеяла война. Ты помни посидевших матерей, солдат, не возвратившихся домой, и похоронки забывать не смей. Все это надо помнить нам. Течет река бессмертного полка, по улицам, проспектам, по стране шагают в ряд с портретами в руках потомки победителей в войне. На старых фото вечно молодые, свою оставив вахту в небесах, шагают предки с нами, как живые. Течет река бессмертного полка, течет река бессмертного полка, течет река, и нет конца колоннам. Шагает в ряд и маршал, и солдат. Из фотографий лица, как с иконы, не закрывая глаз, на нас глядят. Шагают с нами смерть, и смерть поправ, как в 41-м мир прикрыв собою. И наша жизнь не кончится пока. Течет река бессмертного полка, течет река бессмертного полка. Что-то в мире случилось такое, сердце стало у всех ледяное. О любви и мечте забываем, и все чаще близких теряем. За идею слепую, не близкую нам. Мы не слышим и спорим друг с другом. Но опомнись и протяни руку. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех, земля одна. Дети всей земли, если б ваши сны мир наш изменить смогли, жили, чтоб не врозь, небо, что без слез, мире без войны, предательства и вины, мы все изменить должны. Должны.
будущему светлое верить. Станет в мире немножко добрее. Мы не будем жалеть, если сами будут дома пахнуть.